четко по веске выставляем вот это отверстие, после чего эти места загибаются и сюда крепится порешание. Я пока не буду крепить. Перемычки меряем и завязаем. Они, конечно же, не 600 так получается, на 53 в нашем случае. Вот так вставляем. Тоже крепится потом вот здесь порешание. И получаем такого рода обрешетку. А подвес мы смещаем. Вот там, где краб, смещаем чуть, сантиметров 10 и крепим подвес. Я предпочитаю так делать.